И, ребята, всем привет! Сегодня будет такое видео. Во-первых, первая новость. Кто смотрел Brawl Talk, тот уже знает, что в декабре будет обновление, и, по-моему, оно будет суперским. Там добавят новые скины и добавят... Короче, вот эти штуки можно будет покупать за монетки, и это сразу будет максималка. То есть ее не надо будет потом прокачивать. В общем, это, мне кажется, это круто. Вот. Добавят новые скины, и будет неделя подарков. И некоторые скины будут, вообще прям халявными, и вроде пара скинов будут даже в испытании даваться. Вот, в общем, вот такое будет обновление крутое. Сейчас в видео я хочу апнуть Эль Примо на 20 ранг. Так что видео, может быть, будет немного долгим, но я постараюсь максимально быстро провести это видео, чтобы у вас не отнимать сильно много времени. А ты подпишись на канал и поставь лайк. Да. Я коплю вот эти ящики до 10 штук, и будет открытие кейсов на моем аккаунте. Так, погнали в игру. Так, я в команде с Эмс. Это, в принципе, хорошо, потому что Эмс, она такой боец, который, в принципе, может легко загасить большинство персонажей в этой игре. Блин, ладно, не буду идти на Дина, потому что он накопил на мне ульту уже. И у меня мало хп было. Добудем эту банку, скорее всего. Да, вот так. Нормас. Так, ладно, отступаем. Эмс, давай, я верю в тебя. Хорош. Так, нормас. Добей Дина. Ты добьешь Динамайка, я в тебя верю. Только ты, походу, даже не собираешься этого делать. Или стоп. Так. Теперь иду я. В общем, по-моему, он уже сдался. Ладно, так уж и быть. Не будем тебя щадить. Вот здесь, по-моему, кто-то должен быть. Мне так кажется. Блин, вот зря я ульту просрала. Так, хорош. Просто хорош, чел. Блин, хорошо, что сильно хп не нанесло много. У него до сих пор 0 банок. Что? Так, чел минус. Сваливаем. Эмс, давай, я в тебя верю. Эмс, ты сможешь. Ты сможешь. Давай, yes, это топ-1. Ура! Играть снова. Вот сейчас у меня команда как бы хорошая, но с другой стороны плохая. То есть, если мы попадем в столкновение, и будет команда дальников, а мы ближники, то это будет не особо хорошо. Но сейчас плюс то, что 2 ближника, и мы можем легко ломать банки, или если ультовать вместе, то, будем хорошо команды разламывать. Вот плохо, что у него ульта копится автоматически, а у меня нет. Это плохо. Так, надо сваливать. Помоги. Блин, он слился. Ё-моё. Грусть, печаль, разлука. Я сейчас сижу, для вас ролик записываю, а у меня хомяк в клетке с ума сходит. Так, надеюсь... Так, Динамайк. Это та самая команда, блин. Динамайк просирает удачно под свою ульту. Гасим. Блин, не получилось, извиняюсь. Я вот сейчас выразилась, возможно, как-то не так.
когда я сказала, у меня в клетке хомяк с ума сходит. В плане, типа, она проснулась, ну, это девочка, хомяк. Она проснулась, и ей скучно. Обычно я, когда она просыпается, я беру на ручки, там глажу что-то такое, а сейчас я немного занята. Вот. Кто, типа, чтобы, если вы неправильно как-то это поняли, вот. Не думайте, хомяки у меня живут хорошо, на жизнь не жалуются, все супер у них. Кстати, если кому-то интересно, то можете написать в комментариях, я покажу своих хомячков. Хотя в видео то вы уже видели. То есть, если посмотреть мой аккаунт, то вы, наверное, уже видели моих хомячков, но все равно там не подросли, немного поменялись. Возможно, вам, если интересно, то пишите в комментариях. Блин, Роза, ты сама беспалевность. Поставила куст. Второй. Она просто тратит гаджет. Она просто потратила гаджет. Обидно. Плохо, что уже 4 команды и большинство с банками. Я не хочу ему доверять, потому что он набьет на меня ульту и загасит меня. Блин, он меня сейчас спокойно атаковать может. Что он делает? Бас, ты дурак. Опа. Опа. Ё-моё, Роза еще и слилась. Блин. Там 9-баночник фэнк, тут бас 3-баночник с ультой. Круто. Ё-моё, мне хана. Похоже, эту катку я сливаю или занимаю топ-2. Роза, ты гений, ё-моё. Походу сливаю. Мне не нравится, как бас ходит там. Блин, уйди. Топ-2! Это будет топ-2, потому что на топ-1 я не рассчитывал и правильно делал. Так. Блин, если сейчас Роза согласится... Блин. Все это слив, ребят. Это кошмар. Будем постоянно кидать грустный смайлик, чтобы она думала, что это из-за нее, потому что это так и есть, это из-за нее, это все она виновата. Так. Я сейчас, походу, сливаю тоже. Походу, мы сегодня сольем из-за меня. Ну да. Если она сейчас как-нибудь не выкрутится, то мы сольем. Димаста. Как же хорошо, что я успела возродиться, а то ее могли убить. Блин, Динамайт, ты зачем бочку сломал? Так же труднее. Блин. Надо бежать, бежать! Кошмар, помогите! Я слила, извиняюсь. Так, там же в минус, блин, да. Нет уж, спасибо, Роза. Дотерпелись уже. Так, сколько уже видео минут идет? О, только 9 минут. Ну, в принципе, нормально. Так, Дэрил. О, Дэрил, это хорошо. Дэрил, это хорошо. Главное, чтобы он играл. Нормально. Да, хорош. Чего ты мне диски дашь? Чего? Я тоже не тут. Мы старые просрали ульту. Что она, что я. Да чё ты стоишь? Блин. Зря я в начале игры этого Дэрио похвалила. Так у него еще и 21 ранг и 10 сила, а он просто МФК. Да ё-моё.
Кошмар. О, Эдгар. Так, Эдгар, надеюсь, ты не будешь, как в прошлой катке, дырил. Я тебя сейчас похвалю, а ты потом будешь МФК посреди катки стоять. Так, не, он вроде нормальный пока что. Банки добывают, все такое. Вроде пока что чел норм. Куда он идет, правда, я не знаю. Что ты делаешь? А, он ульту накопил. Хорош. Роза где-то тратит свою ульту. Ой, не ульту, а гаджет, извиняюсь. Я так боюсь идти на этого база. Хотя у меня и больше банок, но все равно как-то стрёмно. Помоги мне, Илга. А, ты еще и хлопаешь, да, ты... Блин. Эдгар, вот на тебя надежда. Вот у тебя не про. Вот если ты про, то ты затащишь. Я на это надеюсь. Не можешь же мне 3 раза подряд попасться какие-то ненормальные игроки. Так, ладно, нормас. Эдгар, давай, я в тебя верю. Ты там справишься. Я надеюсь на тебя. Знает. В принципе, сейчас можно вот так сделать. Опля. Барамбан. Блин, ну простите, ребят, правда, извините. За такую игру. 3 это минус. А, 3 это 0. Фух, как мне сейчас повезло. Так. Я хочу себе этот скин. Он классный. В принципе, я могу сейчас купить себе гаджет вот этот. Я хочу себе купить этот ящик. У него есть процент. Нормальный такой. То есть, смотрите, у меня сейчас вот здесь большой ящик. Я могу купить вот в магазине большой ящик. Вот этот. И сделать открытие. Ладно. Да, все нормально. Я не МФК. Просто немного долго грузится игра. Пока хорош. Вот с Пока сейчас плюс то, что он как и ближник. Ну, он как 50 на 50. Он как ближник, при этом дальний. Еще и ульта у него хорошая такая. Типа хилка нормас, мне кажется. Так, минус. Хил. Давай, добей его, добей, Пока, добей. Хорош. Я сломаю его утроить. На, бот. Так, ладно, отступаем. Че ты себя хилишь? А, и меня тоже. Все, хорош. Я не увидела, что он меня тоже хилит. Мешается турелька. У нее хп мало. Блин, я зря ульту просрала, ну ладно. Уже случилось. Опа! Это хорошо сейчас. Это сейчас хорошо. Это сейчас просто супер. Yes, топ-1. Пока хорош. Затащил. Помог мне затащить катку. Так, в принципе, нам осталось 1 раз выиграть. И будет 20 ранг. Ну, именно топ-1 занять 1 раз. Нормально. Надеюсь, я сейчас займу топ-1 и не солью. Так, давай. Арсений. Не спи. Блин. Это плохо. У него еще гаджет, он тут купит себе сейчас. Будем тихо добывать банки и не идти на персонажей с ультой. Блин, что делать? Помогите.
принципе, можно пойти сейчас на этого Бо. Блин, нельзя. Ошибка. Ё-моё, я сейчас солью. Уйди. Да ё-моё, почему, когда мне остается мало кубков, я сливаю? Блин. Короче, у меня есть тактика. Эта тактика немного читерская, но я думаю, ей пользовались все. Всю катку сидеть в кустах. Добывай банки. Банки добывай, кому говорят. Я просто буду сидеть в кустиках. О, уважуха. А она пусть добывает банки. Я вот здесь посижу. Потому что, ну, ребят, я хочу уже все 20-й ранг. Что я? Я не пойду туда. Мне там страшно. Мне и здесь хорошо, как говорится. Мне и тут хорошо. Что-то не особо банки добывают. По-моему, она сейчас сольется. Или нет? Или да. Не иди сюда, ты что, ты меня сейчас спалишь. Не иди сюда, кому говорят. Ё-моё, уйди. Пожалуйста. Ну, ребят, я не могла его не убить. У него было очень мало хп. Это было бы предательство моего напарника. Так, надо перебираться в другие кусты. Вот, например, сюда. Давай, иди сюда. Опа. И вот, блин, зря я это сделала. Ладно. Блин, 3-е место. Это же 0? Да, это 0. Все, хорошо. Все. И теперь будем сидеть в кустах. Или в кустах добывать банки и идти на персонажей. У меня такая тактика сейчас. А если попробовать с ним затимиться? Тим, стой, давай тимиться. Давай. Нет, он меня сейчас убьет. Да дай я тебе дай я на тебя ульту накоплю. Где ты? Дай ульту. Это ульта. Нет. Нет. Блин, ну что? Я подставила Гейла. Я не хотела. Блин. Если бы я не просила накопить ульту, то он бы остался жив. Ё-моё. Блин. Обидно. Я случайно не хотела, правда. Уйди. Вот уйди. Вот ты меня уже убила, друга. И меня тоже. Круто. Но это ж плюс будет. Да, это плюс 2, нормас. Осталось топ-1 занять, и все. Так, данный бой, где тут Гейл? Это не та катка. Дайте мне другую катку. Он мне не выдает последнюю катку. Здесь Гейла нету. Блин, печально. В общем, у меня есть идея. В голову мне сейчас пришла. Я сейчас получаю 20 ранг. И мы открываем, празднуем 20 ранг большим кейсом, который у меня в... Как это правильно сказать? В пасе, что ли. Ну, в общем, вы поняли, я думаю. А еще, по идее, за 20 ранг нам дадут жетоны звездные, и мы на них откроем, тоже можем большой ящик открыть. Главное, мне сейчас топ-1 занять, у меня будет вот прям ровно 500 кубков.
Блин, ну у меня не получится уже занять топ-1. Ладно, 5 место. Это вроде минус, да? А, 5 место это тоже +2? Неплохо, неплохо. Продвигаемся, ребят. Главное сейчас не следить. А то в прошлый раз у меня было также 492 кубка, и я слила. Так. Куда? Наверное, сюда пойдем? Саня или он? Уйди. Бот. Автотачер. Он туда он, возможно, не автотачер, он, возможно, спастись хотел. Блин, ну ладно. Будем добывать баночки. Блин, я гений. Я с одной банкой иду в центр. Уйди, Эмс, уйди. Я знаю, на что ты способна. Может, кого-то разжалю. Нет, я никого не разжалю. Бас, спасибо, Бас, спасибо тебе. Спасибо, Бас. Ты лучший. Спасибо. Спасибо. Он меня спас. Спасибо, Бас. Спасибо, ты лучший. Вот если я останусь с ним в столкновении, то я отдам ему топ-1. Да, он заслужил. Так. Он убил Баса! Я ему отомщу. Я обязана ему отомстить. Блин, не получилось. Ладно, извини. В общем, 20 ранг. Мы это сделали. Мы получили 20 ранг. Это прима. Это хорошо. 300 жетонов. Окей. Так. Бас. Спасибо тебе, Бас, за то, что ты помог мне занять топ-2 и апнуть 20 ранг на Реприму. Спасибо тебе огромное. Спасибо. Так, в общем, запомните, это хороший чел. Он хороший, он добрый. Хоть я его и пыталась убить, он все же помог мне, да. Итак, у нас уже появилось раз, два, так, 4, 5 20 рангов. Да, это хорошо. Сейчас мы открываем вот этот ящик. Блин, жалко. Здесь, скорее всего, тоже ничего не выпадет, но я все же открою. Да, тоже ничего. Ладно, ничего страшного, не расстраиваемся. Уже апнули 20 ранг, уже хорошо. В общем, будьте такими же добрыми, как тот Гейл и тот Бас. Всем спасибо за внимание, всем удачи, всем пока.